Рапсовое масло илишевского производства. В деревне Телекеево заработал цех по переработке рапса и других масличных культур. Все это стало возможным благодаря действующей в республике программе поддержки доходогенерирующих проектов, нацеленной на создание сельскохозяйственных потребительских кооперативов. Организованный в прошлом году сельскохозяйственный кооператив «Нива» получил грант на 3 миллиона рублей. Члены кооператива, вложив часть своих средств, приобрели и установили необходимое оборудование. 7 пайщиков объединились для того, чтобы выращивать и не просто продавать сырье, а перерабатывать свою выращенную продукцию. Есть планы увеличить посевные площади, есть готовые желающие зайти в кооператив. То есть реально данный проект заработал. На территории Илишевского района на сегодня существует, уже зарегистрировано 7 кооперативов. Мы надеемся, что и в 2019 и в 2020 году будут желающие участвовать в доходогенерирующих проектах, и количество участников будет значительно выше, чем, скажем так, в этом году. В этом году 5 кооперативов, 5 инициативных групп приняли участие, 4 из них признаны победителями. И в среднем в экономику района с республики поступило где-то порядка 15 миллионов господдержки. Это, конечно же, хорошо. Я желаю сельхозтоваропроизводителям Илишевского района активнее принимать участие на таких мероприятиях, стать победителями и как живой пример прийти сюда, посмотреть, изучить историю успеха и продвигаться дальше. Процесс получения технического рапсового масла идет в одном помещении. Масло-семена поступают сначала на очистку и сушку. Рушально-веечная машина очищает семена от лузги, а дальше при помощи пресса методом холодного отжима из них выводится масло. Установка пока работает в 2 смены, но в планах наладить круглосуточное производство. В районе в этом году возделывали рапс на территории 3800 гектаров. Несмотря на то, что культура довольно капризная, илишевские аграрии нашли к ней подход, и в эту уборочную кампанию было собрано более 4800 тонн рапса. Пока в основном сельхозпроизводители реализовывают его как сырье. Открытие же мини-завода позволит аграриям наладить первичную переработку масличных культур на давальческих условиях. Бүгін мүмкінді біз ішіне башлап жібердік. Әлігі кеше уақытта енді цех ішлеп келе. Анда бүгінгі 31 тонна рапс давальческий алынған МТС Илишевскийден. Ол біздің МТС Илишевский шегін кооперативі біздің болушысына. Аның рапсын шықартып беріп, жұмықын өзіне беруге, һәм рапсын енді біздің Казан шәһәренә сатырга планы бар. Проектная мощность мини-завода 10 тонн сырья в сутки. 35% из них на выходе превращается в масло, остальное – в жмых. Еще один немаловажный продукт данного производства. Это ценная, богатая микроэлементами и белками добавка «Карман» расширит меню местных буренок. Перерабатывающий цех для села – большая удача. Во-первых, это поступление в бюджет, а во-вторых, создание новых рабочих мест. Пока цех обслуживается 3 работниками, но когда заработают на полную мощность, число сотрудников планируют довести до 6 человек. Алина Хадимуллина, телерадиокомпания «Илиш».